Несподівано стартап-шоу в студії М1, як завжди, несподівано для Лавіки. Лавіка, ти тут? Ну слушай, я тільки успіла вот приготуватися. розумієш, спомнів, як тебе зовут. А макіяж ти зробила, встигла. А так, електронний між так. Електронний макіяж. Саме про це сьогодні а... будемо спілкуватися. А також вітаміночки для смартфона. А ще як студентам-архітекторам вдалося запустити успішний меблевий бренд. Про це будемо спілкуватися вже за мить. Переходимо до наших гостей. Максим Дядюк та Віктор Горзов. Архітектори і співзасновники проєкту Статбюро. Це український бренд меблів із екологічно чистих матеріалів. Привет. Гості здравствуйте! здравствуйте. Доброго дня! Як вас звати? Віктор Максим. Максим. Віктор Максим. скажіть, будь ласка, ця ідея прийшла вам у голову, коли була гучна вечірка, до вас проходять гості і раптом не вистачає стільців, столів. Ну, почти. У нас почти была. А як, як было? У нас была вечеринка, на которой мы все решили объединиться и создать бюро мастерскую, которая состоя, состояла состояла бы со студентов. Угу. И уже потом мы встречи встретились в более серьезной обстановке. Mm -hmm. все То есть все же после вечеринки. Не на следующий день. Заброблял и все серьезно обстановка. Хорошо, на тот момент, кстати, вы кажется были второкурсниками. А у вас были определенные какие-то бюджеты в тот момент для того, чтобы начать свой бизнес? На самом деле у нас не было никакого бюджета. Мы студенты, сколько нам бюджета? Откуда взялись деньги на первые воплощения фантазии в реальность? Ну, там, родители дали Да. А сколько, если как раз, батьки выдали вам грошей для того, чтобы развить этот бизнес? Сколько? Я думаю, не больше тысячи каждому, наверное, гривен. А сколько было у компании в тот час? У нас было четверо. Для вас главное в создании мебели это уют или все же ценовая категория, которая, насколько мы знаем, у вас достаточно для студентов и возможная, реальная, да? Вот такая. да, да. У нас очень низкая ценовая категория для людей, ну, то есть для среднего класса, чтобы все могли позволить себе классные стильные мебели, которые можно было бы сложить, разложить. Добрый, и сколько это коштит, например, стилет, сколько у вас? Ну, в среднем стул у нас стоит не больше 700 гривен, а стол, и, ну, уже больше там 1000, в зависимости от размера, то есть мы можно сделать любой размер и от этого будет зависеть и стоимость самой изделия. Насколько да, я понимаю, это у вас стул? Да, это детская табуретка. Ничего и себе! Принцип могу показать. Да Покажи, бай, стул, да, конечно, да, ну, Айсель, потому что пока еще никто не верит, что очень это табуретка. Простой, складывается, это все очень легко. О! В любой как момент мило. можно ее разобрать. И собрать. Нічого себе. А можна використовувати дітям, як, наприклад, якась загадка, пазла або ж да, конечно, гра. Вполне. Так, а ви вирізаєте самі. Да. Mm. У нас є становище. Щодо архітектури, на, на яку ви навчаєтеся, це вам допомагає саме цей предмет і а, ваш фах. На самом деле Это мы просто делаем момент. объекты, например, дизайн интерьера, и туда сразу же продаем свою мебель. Это очень удобно. О -о -о -о. Ничего себе, как быстро! Откуда такие прям супер э, внутренние уверенные, да? И первые шаги для выше студента. как так получилось, что вы реально поняли, как этот бизнес строится поэтапно? Ну, у нас є старше покоління, которые які... подсказывают. нам подсказывают, постійно нас угу. куди нибудь направляють. Зараз ми збираємося і на стільцях можна сказати, ні, залазимо на стілець для того, щоб запитати у наших глядачів взагалі, як вони шукають меблі, де вони їх замовляють і за яку ціну купують. Доброго дня, це телеканал Абудинська, і будь ласка. Як ви обираєте меблі? За зручністю. Напевне, за кольором Яка квартира, який метраж? М'які, тверді, і з зовнішнім виглядом. Ви купуєте меблі із екологічних матеріалів. Якщо за відповідною ціною, то. То, Чтобы меньше портить природу. Люди живут в хрущевке, нету денег. И какой экологии вообще можно говорить? Деревина, она дороже стоит, случайно А сколько вы ладнее за эко -материалы? Все зависит от первоначального бюджета. Не больше 200 гривен. 300. Я бы переплатила, но немножко. Процентов 20. Не больше. <laughs> чем больше пользы, тем больше денег я готова заплатить. Если денег просто нет, а спать не на чем, к примеру, то меня уже как-то меньше будет волновать, из чего она там сделана и так далее, лишь бы только спать не на полу. Что до экологии. Я давлюсь еще совсем никакого лаку. Как вы это делаете? Або ж Это без лака, это чистая фанера. Так а вы сделали фишку, я так понимаю? Да, не, ну можно покрывать любым лаком, краской. Это по желанию от заказчика. Добра. Mm -hmm. Ну а у чем экологичности ваша? А это фанера э, без формальдегида, нету э, основы, которая склеивает э, а -а -а. листы. Але кажется, это дороже. Ну да, дороже. Если это стилет, то э, Львович, там находится это В этом году мы попробовали сделать новогодние такие игрушки. Ага. Как здорово. И точно Все. так же они могут использоваться в виде трафаретов для детей. Да, классно, очень получилось. А, так, Всем очень нравится. Наборов 10, наверное. Ну, не... а вообще-то стиль цифры так У вас есть статистика, сколько продается, насколько уже это рентабельно? Ну, во-первых, мы работаем буквально полгода с мебелью, фанерной. И за эти полгода у нас нам удалось продать более 30 ну, разных либо комплектов, либо то есть, единиц мебели. Mm -hmm. А уже відбили эти 4 тысячи гривен, які вклали ваши батьки? Да, отбили. Но мы когда зарабатываем, опять вкладываем в следующее. Mm -hmm. Так, а це буде дали провод статус фабрику? Конечно. Ну, сейчас мы разрабатываем новые модели, хотим сделать свою линейку мебели. От маленького стульчика до дивана, шкафа, книжного На замовлення також працюєте? Да, мы можем. Бейсбольную биту можно вас замовити? Конечно. За 60 хвилин повертаемся до стартап-шоу и славику и, и Саня, а также новость. открываем секреты картонных крошечных батареечек для смартфона. А да, я напоминаю. А также фейлы вин и винса Вона и вообще экологичная мебель а, украинского производства. Это дешево и это круто. Просто будьте с нами так и просто и об тренд. Этом тренд, подроб... тренд.